Всем привет! Решил я переснять этот обзор о кресле на лодку ПВХ, который я сделал. Потому как я его вчера буквально меня тут еще кое-что осенило. И уже сегодня я его еще немножко модернизировал. Так, быстренько повторюсь, в чем изначально состояла моя идея. То, что в интернете у ребят, у других я видел подобные кресла, их очень много. Там, как правило, стоит под вот такой трубой большой болт там или ось какая-то. То есть вставляется вот сюда со шляпкой, допустим, проходит под всей трубой, и здесь завинчивается гайка. То есть лишняя большая железяка с собой ни к чему. Я сделал, что в торговом оборудовании взял вот такие. То есть в принципе здесь сделано из труб, то, что в торговом оборудовании продается в магазине. И в строительных тоже есть. В торговом оборудовании я купил такой зажим. Одна сторона у него диаметр 25, как у трубы, зажимается труба. А вторая часть, вот из двух половинок, она на 10. В ту часть, которая на 10, вот эту часть, я просто сделал направляющие. То есть они просто, я взял, допустим, вот такое строительное крепление, обрезал резьбу и ухо, и вот эту часть гладкую взял для этого. То есть она диаметр 10 миллиметров. И все, вот как раз эта часть вот сюда у меня пошла. То есть вот здесь я использовал рым, леерный рым, он идет двойной. Вот два отверстия, одно на 12, второе на 10. Но второе отверстие я никак не использую. Я взял его почему? Потому что он, вот эта часть у него там такая, видимо, какая-то металлическая штука залита резиной, облита. То есть он очень жесткий. Одинарный рым я пробовал, он мягкий вот в этом месте. То есть я взял пожестче и все, использую отверстие, которое на 10 диаметров. Все, то есть я два рыма приклеил и сделал вот эти направляющие. То есть при спущенном баллоне, когда лодка спущена, я вставляю сначала одну сторону, потом чуть подмял, вставил вторую сторону. И потом включаем насос, накачиваем эту часть, баллон этот накачиваем, и он просто сам распирает и держится за счет того, что баллон накачанный, понятно, в распор просто держит. Вот и все. Не нужно никакой здесь длинную ось или еще что-то. Держит вообще прекрасно. Так, что еще? Здесь я использовал вот такую поворотную платформу. Она дешевая, буквально 500-550 рублей стоила в магазине. Внутри там у нее идет пластмассовая там часть, проложена между половинками. И по ней все это ходит, там смазка есть. Совсем не страшно, что дешевая эта платформа держит отлично. У меня вес больше 100 килограмм. Второй сезон у меня эта платформа уже работает. И все отлично. Так, ну и само кресло также крепится потом. Вот он. Здесь платформа к одной части на шурупы. И вторая часть к трубам на болты. Все это, размеры все индивидуальны. То есть каждый под себя сам делает. Зависит от высоты борта и всего остального. Индивидуальность в чем заключается? Допустим, у меня раньше был Stingray 360 с алюминиевым полом. То есть, понятно, пол был ниже, вот эта нога была длиннее. Здесь у Solara
у Солара полнадувной, то есть он, баллон также 45, но здесь пол чуть повыше будет, то есть я просто эти ноги взял, укоротил, отпилил, чтобы вот эта часть, чтобы была горизонтально стояла, чтобы сиденье не заваливалось назад на борт. Так, ну, по размерам, не знаю, так, примерно хотя бы ориентир, чтобы был. Рулеткой сейчас прикину. Вот. Ну вот эта труба основная 63 сантиметра. То есть, понятно, можно, во-первых, ее клеем, все это как прикидывается, грубо говоря, методом тыка, все это. То есть нужно учитывать расстояние вот этого вот транса, чтобы мотор, когда вы будете поворачивать, левый и правый поворот, чтобы у вас это не мешало, румпель не задевал там от кресла и все такое. То есть слишком близко сюда нельзя. У меня, допустим, здесь расстояние 48, где-то около 50 сантиметров. То есть вот задней трубы от крайней до транса. То есть все это надо примерять, вымерять. Так, ну еще что? Ну и самое главное, что меня сегодня осенило, это то, что раньше, то есть я специально сейчас для наглядности бак поставил на его обычное стандартное место. То есть вот эта труба у меня была чуть короче. Здесь было расстояние побольше, сантиметров на 10, примерно на 8. То есть здесь было где-то сантиметров 18, около 20 между баком и вот этой ножкой. Но когда поворачиваешься на сиденье, крутишься, допустим, бросать, если в сторону кормы, там стучать или бросать спиннинг, приходится постоянно, бак мешает, приходится ногу перекидывать через него, то есть постоянно, особенно если в болотных сапогах, все это неудобно, тяжеловато. Вот. Ну и место как бы занимает бак. Просто я сегодня обратил внимание, вчера, то есть на сам бак, что он у нас идет на конус. То есть вот эта часть, где ручка у него поуже, и вот эта нулевая часть пошире. Я придумал, что я просто удлинил вот эту трубу, ну обе эти трубы понятно, переднюю и заднюю. И бак я теперь поместил вот сюда, вот сиденье. Еще нюанс какой, в чем состоит. То, что бак идет у нас на конус. То есть у меня вот эта труба передняя чуть длиннее, то есть по размеру дна бака. Ну а вот это, соответственно, сантиметров, там, да, не помню сколько там, на 3 или на сколько, допустим, на 4, покороче. И то есть бак, заходя вот сюда, он как бы заклинивает вот в этом месте. То есть при движении, когда лодка разгоняется, то есть он не будет вот сюда выезжать у вас. И вот здесь вот мешать он не будет. То есть он как заклиненный просто стоит теперь на этом месте. И все. То есть у нас освободилось вот это место. И свободно все вот здесь. То есть бак здесь мешать не будет. Еще и между баком и сиденьем здесь сантиметров около 15-18 расстояние свободное. То есть можно что-то еще туда положить. То есть все это экономит место. Очень даже. Ну и в плане удобства я уже понимаю, что освободилось вот здесь у меня все. Вот эта зона освободилась. То есть, пожалуйста, ноги переставляй, крутись, вертись на этом сиденье. Ничего не мешает.
Ну и еще нюанс такой, что я кресло, вот эта труба удлинилась, я вот кресло сдвинул ближе к середине лодки, ближе к центру, что мне позволит, я думаю, исправить один нюанс. Я вот на последней рыбалке якорился за леер здесь со стороны борта, со своей стороны, с водительской. Вот. И кресло у меня стояло чуть ближе к борту. То есть понятно, когда якорь тянет, лодка уже немножко кренится. И получается, я еще всем весом наваливаюсь. То есть лодка прям накреняется на правый борт, заваливается. Ну, она, конечно, не перевернется, но сидеть неудобно было. То есть понятно, сейчас все это сдвинулось к центру. И я думаю, такого уже не будет крена сильного. Ну вот, в принципе, все. Вот, кресло складывается, застегивается. Это для транспортировки. Ну все, транспортируется оно в том же виде, как и установлено вот сейчас на лодке. То есть ничего не разбирается. Просто спустили баллон, вытащили направляющие из отверстия вот этого рыма. Здесь и здесь все. И просто ставится за заднее сиденье, ой, за водительское сиденье на заднее. То есть ножки вот эти опускаются между сиденьями в машине. Ну, в любом случае, до этого сами сразу догадаетесь, как уж его поставить в машине. В общем-то все. Всем спасибо за внимание. Ну, вот я спустил баллоны. Вот я вытащил уже одну сторону. Вот. И, соответственно, также вытаскиваем вторую.